Мои дети не едят вареную курицу, и я решила превратить ее в вафли. Собрала остатки вареной курицы с холодильника, размолотила все это в блендере. Можно, кстати, просто измельчить ножом, но мне было лень. На 300 грамм вареной курицы 2 яйца, 2 столовые ложки рисовой муки, щепотка разрыхлителя, хотя можно и без него, соль, черный перец, чеснок, зелень, это все по вкусу. И 4 столовых ложки сметаны. У меня на видео двойная порция. Жарим в вафельнице до золотистой корочки и едим это все соусом. На соус сметана или греческий йогурт, черный перец, чесночок и горчица. Это обалденно вкусно. В виде вафель курица улетела быстро. И да, это ПП вафли. Заходи в мой телеграм-канал с тренировками и ПП по ссылке в описании профиля и будем стройнеть вместе.